Всем привет, дорогие ребята, с вами Эйди, и сегодня мы поговорим о новенькой премьере «Стук в дверь». Перед вами фильм Найта Шьямалана. Он известен своими мистическими триллерами с запутанным сюжетом. Кроме режиссуры, мужчина также присоединился к написанию сценария. Проект является экранизацией книги Пола Тремблея «Хижина на краю света». Контракт на съемку фильма был заключен еще до выхода книги. Информация о том, что она будет экранизирована, держалась в тайне до 2022 года. По словам режиссера, еще на старте производства были некоторые сложности с подбором нужной кандидатуры. Однако после долгих поисков мужчина по-прежнему был заинтересован в работе над картиной. Также он захотел внести свои правки в сценарий, заверив, что несмотря на сюжетные изменения, а также отличия от книги, зрители все равно будут удивлены фильмом. В центр истории выходят супруги Эндрю и Эрик, которые вместе со своей приемной дочкой решили отдохнуть в небольшом домике посреди леса. Они никого не ждали в гости, однако на их пороге появились 4 незнакомцев. Эти чудаки утверждают, что у них крайне важная миссия по спасению мира от конца света. Незваные гости предлагают семье сделать сложный выбор – принести большую жертву или человечество ждет апокалипсис. Эндрю, Эрик и их дочь оказываются вовлечены в эту жуткую передрягу, с которой оказалось не так много путей выхода. Вспоминаю я триллер «Время» и свое первое впечатление от увиденного. Это было нечто. Потому от нового творения можно было ожидать чего угодно. А учитывая количество информации в интернете о мрачности и пугающей атмосфере, мне было даже страшновато, так как я пугливая. Но все абсолютно не так, как обещали. Даже лучше. Уже с самого начала понятно, что вниманию зрителя открывается необычная, а местами даже дикая картина. Как и в трейлере, фиг пойми на первый взгляд, что именно происходит и зачем в дом главных героев ворвались 4 странных незнакомца, якобы пытающихся спасти мир. Причем как же дико выглядели первые кадры, когда непонятный огромный тип выходит из глухого леса и пытается завести разговор с маленькой девочкой. Но это еще далеко не финал происходящей чудосии. Как и всегда в таких странных фильмах, поначалу все еще более-менее загадочно, но в целом впечатление зависит от концовки. И маленький спойлер, она меня не разочаровала. На первый план истории выходит как раз-таки супружеская пара ничего не подозревающих молодых мужчин вместе со своей дочкой. И вот так с бухты-барахты их спокойствие нарушает 4 странных людей. Они рассуждают о каком-то великом замысле и говорят, что вынуждены быть в этом лесу, дабы спасти целый мир. Причем спустя первые минут 40 все основные карты вроде как раскрыты. Семье нужно принести жертву, ибо целый мир будет стерт с лица земли. Но дело не в самой бредовой идее странников, а в стиле подачи истории. У меня были мысли, что главная фишка киноленты будет именно в психологической давке, и весь акцент сместится на мораль фильма. И я не ошиблась. Первая будоражащая сцена была связана с землетрясениями и цунами. Музыкальное сопровождение и жуткая психологическая обстановка просто раздавливали сознание. Если поначалу я недооценивала проект, то где-то на середине киноленты история смогла меня впечатлить. Так что касательно атмосферы, жутких и давящих моментов точно хватало. Но это никоим образом не похоже на хоррор. Как и предполагалось, здесь нас ожидает скорее психологический триллер, по ходу которого не раз будут играть с эмоциями и с сознанием зрителя. Теперь давайте немного поговорим о касте. Не могу сказать, что мне было изначально понятно, как в эту компашку вписывается здоровяк Дэйв Батиста. Однако, спустя некоторое время после просмотра я поняла, что актеры круто вжились в свои роли и каждый член команды справился на отлично. Это касается как семьи Эрика и Эндрю, так и странных фанатиков Леонардо, Редмонда, Адриан и Сабрины. Конечно же, нельзя упускать потрясающее музыкальное сопровождение. Причем речь идет как о песнях, так и о звуках природы. Но вот что мне не совсем зашло, так это стиль подачи. Я говорю о постоянном смещении акцентов из обычного отдаленного формата на крупный план.
Таким образом, немало эфирного времени нам показывали лица героев на весь экран. Я понимаю, что в этом была своя идея, наверное, однако на любителя. Чем дальше двигаться по сюжету, тем больше начинает включаться паранойя. И где-то на 2/3 фильма я уже не понимала, то ли это фанатики, то ли полный бред, то ли заговор или настоящая фантастика. Однако, не скрою, было жутко интересно. И как же сильно хотелось, чтобы концовка все не перепортачила. Касательно несостыковок можно придираться к тому, что если весь мир погибал, то неужели отголоски катаклизмов не могли докатиться и до хижины в лесу на отшибе? К примеру, те же падающие самолеты, летящие где-то по курсу, или землетрясения и так далее. Но, в итоге это фигня, сравнительно с конечным впечатлением. После финального урока, назовем это так, чтобы не сильно спойлерить, стало понятно, какова же настоящая реальность. И струны натянулись до предела, ведь эмоциональная давка была сильной как никогда. Ну и финальная нота, а именно концовка, не подкачала. У меня были свои варианты, но все же не могу назвать финал полностью предсказуемым. Скорее, это была одна из допущенных мною версий развития событий. Подбивая итог, сюжет картины оценю на 8 баллов, да как минимум за круто поданную идею. Жутковатая и давящая атмосфера психологического триллера на 9. Игра актеров тоже на достойном уровне и получает от меня 8 баллов. Как и крутое музыкальное сопровождение, заслуживающее 9. Вы понимаете, что данный фильм произвел на меня мощное впечатление, и я смело могу его посоветовать любителям запутанных и крышесносных историй. Киноленту в теории можно пересматривать, но такого офигенного и пробирающего впечатления, как в первый раз, точно не будет. Потому что тогда вы еще не знаете, чем же на самом деле все закончится. Так что если решите рискнуть окунуться в данное нечто, выберите подходящее настроение и обстановку, чтобы и впечатление было соответствующим. Среди сильных сторон картины будет загадочный сюжет, создающий нешуточную интригу, атмосфера, актерский каст и музыкальное сопровождение. Тогда как стиль съемки и некоторые мелкие ляпы попадают к минусам. А вы, мои дорогие, поделитесь своими мыслями насчет этой странной, но интересной киноленты. А также буду ждать все ваши теории и допущения по поводу того, что же здесь могло быть на самом деле. Если понравилось видео, обязательно поддержите его лайком. Не забывайте подписаться на канал, чтобы всегда быть в курсе обзорчиков новеньких и топовых проектов. А в Инстаграме, Телеграме и ТикТоке можно узнать побольше обо мне, найти много актуальных новостей мира кино и узнать анонсы будущих обзорчиков. До встречи в новых классных выпусках и пока-пока!